Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час порад сьогодні з'ясовуємо, чому ж відмінили фестиваль Студентська республіка, про який ми вам розказували у минулих програмах. А у другій частині, як завжди, дуже цікавий майстер-клас. Тож багато корисного попереду залишайтеся з нами. Вітаємо у студії наших гостей сьогодні. У нас Олена Щолокова, представник комітету фестивалю студентська республіка та Ольга Шибанова, куратор проєктів для дітей-переселенців. Доброго дня, дівчата! Перше запитання: чому ж все ж таки не буде студентської республіки? В связи с ситуацией в стране, которая сложилась, у комитета фестиваля Суденческая Республика совместно с городскими областными властями, а также с капитанами команд участников было принято решение, что мы направляемся наши силы не на организацию фестиваля, не на веселье и радость, а на помощь переселенцам, деткам, а также матерям, которые оказались такой тяжелой ситуации. Мы надеемся, что мы проведем фестиваль до конца лета, так как мы являемся региональным этапом всеукраинского фестиваля «Студенческая республика», который проходит традиционно Дни независимости. Мы надеемся, что мы сможем его провести в ближайший месяц-полтора. И также надеемся, что наши студенты помогут детям, помогут беженцам и продуктивно проведут это лето, не только веселясь, радуясь и развиваясь в студенческой атмосфере, но и во взрослой жизни. Дуже корисну справу зробили студенти дуже благородно. Також для тих, хто не знає, що таке студентська республіка. Студентська республіка це фестиваль, який проходить уже 15 років, В цьому году має бути 15-й рік на території Дніпропетровська. Це фестиваль, який збирає вузи області. которые приезжают на монастырский остров, заселяются на три дня, занимаются разными видами деятельности. Это политическая игра, экономическая, а также спортивные, интеллектуальные игры. За три дня мы развиваем студентов в разных направлениях. Они участвуют в разных спортивных соревнованиях, строят свою микромодель государства, строят свою собственную экономическую систему. То есть студенты активно развиваются и активно проводят свое время, получая много новой полезной информации от тренингов, от встреч с разными... Політиками, бізнесменами с людьми, котрі чого-то добились уже в житті, але відтепер наші студенти, які були задіяні у студентській республіці, стали волонтерами, так волонтерами центру допомоги дітям-переселенцям, так. Не только детям, Оля, расскажите. Да, не только детям, то есть нам нужны волонтеры непосредственно э, в Центр переселенцев э, Допомога Днепра, который находится по улице Карломарска, 119А. Там мы помогаем как э, с мебелью, так э, с гуманитарной помощью, так с расселением, с юридической помощью, с IT, там разными технологиями тоже нужна помощь. И, конечно же, с детьми, потому что дети приезжают сейчас летом, э, грубо говоря, у них нет... Куда пойти? Нет школ, нет садиков, лагерей и так далее. Родители их ищут работу активно, поэтому деток занимать тоже нужно чем-то. Тем более, все-таки психологически это немножко тяжело. И мы стараемся их развлекать, чему-то обучать, выводить немножко из стрессового состояния. Да? Мне кажется, что сейчас нам это удается с помощью наших волонтеров. Как сами помогают волонтеры и чеактивнее они насправдии? А, самые студенты да да студенты это самые активные волонтеры потому что немножко э, постарше люди они уже работают серьезно работают у них уже не так много свободного времени студенты же молодежь Непропетровска очень активна все студенты заинтересованы не только когда мы их просим они сами просятся помогать они сами хотят да, то есть это очень большой положительный такой момент в этой истории скажем так А як відреагували студенти, коли тільки почули новину про відміну студентської республіки? А, студенти були в шокі, тому що дуже активно готувалися. Було закуплено багато реквізитів командами, були прописані сценарії участі. По факту був готовий фестиваль на 90%. І студенти дуже розстроювалися, первые моменты были и скандалы были, и вопросы, и разные. Но ну, мы узнавали очень много информации, почему отменили. И то есть пошла такая сарафанная радио, можно сказать, пошло, и нам пришлось опровергать много слухов. Но студенты очень адекватно в итоге потом восприняли, подумали, что так будет правильно. Но все же таки они надеются, что фестиваль будет. Так, как и мы. Очень надеемся на то, что у нас получится его реализовать. Какие проекты, возможно, запропоновали студенты новые для вашего центра помощи и какие вы уже втилили в жизнь? То, что мы сейчас конкретно делаем, это мы помогаем с поставкой мебели непосредственно в депо, да, трамвайное, там, где находятся переселенцы, помогаем с волонтерами, помогаем с ведением базы переселенцев у нас в Днепропетровской области, помогаем с работой с детками, это тоже такой, как скажем так, проект помогаем психологически, то есть у нас есть свои психологи, как студенты, так и уже более взрослые. Помогаем юридически, то есть это те проекты, которые мы ведем. Не могу сказать, что это какие-то вот массовые проекты, но это все проекты нацелены на помощь переселенцам, чтобы им здесь было комфортней, уверенней, да, и они быстрее адаптировались к этой жизни. Что такое День радости? Я знаю, що це назва одного з проєктів, як допомагають студенти і взагалі, що таке, можливо, потрібні ще волонтери. Тому ви можете закликати людей, які зараз в нас дивляться, приходити до вас. День радості – це єженедельні такі дитячі дні. Ми проводимо майстер класи тренінги, ігри для діток різних віців, від 3 до 6 і від 6 до 14 років. А вот последнее у нас было это мыло варенье буквально вчера. Было много деток, им всем очень понравилось. И а, перед этим была у нас Петряковская роспись. Тоже приходил приходила женщина, которая обучала деток. И до этого еще много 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 раз было. То есть каждый раз вот мы звоним родителям, мы рассказываем то, что со состоится вот такой вот мастер-класс. А родители активны, родители хотят приходить. Но сейчас действительно стала проблема в том, что много студентов-волонтеров сейчас уезжают на моря за границей, по делам и так далее, и немножко поток спадает, ну, лично в моем проекте, да, День радости. Поэтому все, кто хочет поработать с детками, обязательно связывайтесь со мной, мой номер телефона 067 56 13 189, я всегда рада встретить людей, которые смогут и хотят этому, с, этим помочь. Для тех, кто не встиг записать, центр ваш находится на проспекте Карла Маркса, да, да, трамвайного так. депо, все, кто захочет, Всі можуть долучитися. Да, да, да. А чи були негативні якісь думки у студентів щодо переселенців? щодо цієї програми? Ми не таких мыслей. Всі студенти розуміють ситуацію, яка стояла, і адекватно розуміють те, що необхідно допомагати. и стараются максимально помочь. Как сказала Оля, действительно очень много студентов уже уехала домой, так как у нас много студентов приезжих. Но мы надеемся, что все равно студенты, которые остались в городе, а также вся молодежь будет помогать и все равно останутся люди, которые будут готовы в любой день, в любой момент приехать и помочь деткам. Что до допомоги пораненным и військовим, которые перебывают в зоне АТО? Чи ваши проекты Торкается цих людей? Чи вы працюєте лише с дітьми-переселенцями та їх батьками? Смотрите, мы начинаем сейчас работу с военными, да, и военными, которые находятся в зоне АТО. А на данный момент я вам не могу рассказать точно, да, какие проекты мы уже реализовали, потому что они в процессе обработки. Я знаю, что этим проектом более серьезно занимается молодежный центр. Но сейчас мы, как представители студенческой республики и дома, Тобто То допомога потрібна у будь-якому разі? Конечно, да, да. Які проєкти ще плануються для дітей, Саме, Бо вони ж перебувають у такому психологічному стані дуже складному, до них потрібен якийсь спеціальний підхід. Чи можливо є якісь поради, які ви даєте волонтерам, які до вас приходять? Чи як ви дієте? Смотрите, в основном очень много людей и организаций выходят на меня и предлагают свои, можно так сказать, услуги да, психологические. К примеру, с помощью рисования вы деток, деток на более такое открытое общение. А на этих выходных у нас планируется уже больше более рисование, которое настроено на психологический, психологическую работу сегодня вот мы будем кататься на лошадках завтра мы будем кататься на аттракционах бесплатно то есть на самом деле нас находят больше то есть я очень благодарна нашим жителям города то что они настолько активны они предлагают свои услуги они хотят помогать деткам потому что все понимают как им сейчас тяжело и что им тяжелее всех здесь обосноваться и психологически привыкнуть к этой ситуации скажем так чтобы это не было для них травмой Чи є дітки без батьків? Чиї батьки залишилися на Сході? В основному всі приїжджають, звісно, з батьками. Тобто рідко, рідко були випадки, коли тільки одна мама. В основному це повна сім'я, отець і мама. Але ну, були там, де тільки дитина і мама. Ну, такі десь процентів 5, мабуть. Тобто, в принципі, дитина має психологічний нормальний стан. Да, да. Так, але все ж таки після того, що вона бачила те, що сталося, треба виводити трошечки з цього стану. Mm, з ними працюють психологи, так? Uh, я не можу сказати, що це вот именно, знаєте, як прийом у психолога, да, з ними общаються, но uh, в основному волонтери, які нам допомагають, вони і психологи, і з допомогою різних майстер класів вони виводять дітей, опять же таки, на більш відкрите спілкування. Олена, а чи є якісь ініціативи саме від студентів? Як розважити дітей? Можливо, хтось придумав новий соціальний проект, бо у рамках Студреспубліки... студенты придумывали проекты, так? А студенты придумывали проекты, но они придумывали проекты, которые должны были реализовываться на просторах Днепропетровска, на благоустройство и развитие. Я надеюсь, что студенты, сейчас услышав такой вопрос, подумают над тем, какие проекты могут придумать для деток и реализовать вместе с ними при помощи э, властей, при помощи центров помощи деткам, переселенцам, беженцам. Ми сподіваємося, що буде ініціатива, пока її нету, к сожалению. Тобто можна навіть замінити свій проект до Студентської республіки. Да. І таке можливо. І ми готові, Ор комітет готові допомогти реалізовувати такий проект, который пойдет на благо дітям. Якщо все складеться добре, і все ж таки у серпні студентська республіка відбудеться. Що планується, де планується, розкажіть. А... Сейчас очень тяжело говорить о том, где планируется по причине того, что непонятно, когда это будет происходить. Мы надеемся, что мы останемся на нашем любимом месте, на монастырском острове, где традиционно приезжаем каждый год. Мы немного изменили формат, мы убрали часть развлекательной программы, мы убрали часть концертов и часть субфестивалей, которые были направлены на спортивную деятельность. Сейчас мы будем более направлены на развитие политической мысли у студентов, а также умение строить экономическую свою жизнь. Мы будем приглашать тренеров, а также бизнесменов, которые построили сами свой бизнес, которые могут рассказать, как это сделать. Будем приглашать политиков, которые смогут рассказать, как же стать продуктивным и полезным для общества человека. Студентская республика на всеукраинском уровне. Как це відбувається, какие этапы треба пройти, чтобы туда потрапити, и будет відбудеться цей всеукраинский этап? На данный момент не могу вам сказать точно этой информации, по причине того, что мы ведем диалоги с комитетом всеукраинского фестиваля. Все говорят, что да, конечно, будем проводить, так как очень большое мероприятие, на которое на всеукраинский этап съезжаются все области Украины, и очень много людей, знакомств, очень много полезных событий происходят, полезных встреч. То есть это такое мероприятие, которое отменять нельзя, потому что ну, уже студенты все знают, студенты готовятся, студенты ждут, когда наконец-то они соберутся и поедут, и будут участвовать во всех мероприятиях. Мы каждый год шутим, заканчивая фестиваль, что вот мы устали, не будем заниматься больше. Но вот приходит февраль-март, и мы понимаем, что мы не можем прожить это лето без этого фестиваля. І вивчаємося організовувати большой комитета на даний момент це вже не студенти, ми всі работающие люди. Але ми все одно посвящаємо своє, час, дні, ночі для реалізації проєкту і розвитку. Його. Для того щоб молоді про створили свою ідеальну країну в країні, да. скажімо, так да, да. а чи можливо залучати переселенців, дітей переселенців до участі у студентській республіці? Боюсь, что нет, по причине того, что у нас участвует молодежь от 18 лет. То есть если будет молодежь от 18 лет, переселенцы, которые изъявят желание участвовать, конечно же, мы будем рассматривать такой вариант и будем рады их видеть на нашем фестивале. Но, к сожалению, где-то мы не можем взять. Так, зрозуміло, бо серйозні процеси все ж таки yeah. відбуваються. Yeah. Так, okay. зустрічі з політиками, з бізнесменами, <laughs> те, що дітям не буде дуже цікаво. Олю, які ще проекти є, до яких можуть долучитися волонтери? Вам потрібна, я гадаю, допомога, бо, як сказала Олена, студенти роз'їжджаються. Звісно, нам нужна волонтерська допоможі іменіпосередньо в центрі допомоги Дніпра. Там починаю от від... процесса регистрирования переселенцев до процесса переноса вещей, да, то есть до самого низшего, психологическая помощь с людьми, чем, чем могут нам помочь люди, приходите, звоните, обязательно мы вас примем. То есть нам очень нужны люди, на самом деле. А что до материальной? Я мои на речи. Какие речи потребны сейчас? Из вещей сейчас больше нужна мебель и посуда. Еще нужны подушки, одеяло и постельное белье. В плане одежды это сейчас не на первом месте, потому что одежду несут люди очень активно. И ее уже, если честно, некуда складывать. Сейчас немножко ее разберут, и мы снова сможем неделю через две принимать одежду. Но пока что очень нужна, нужны шкафы, тумбочки, стулья, столы, вот такого плана, чтобы эти вещи раскладывать. Да? Потому что они просто сейчас лежат аккуратно, но не, не в шкафах, скажем так. А что до продуктов харчевания? Багато а... людей хочет також допомогти цим, чи потребно? Конечно, с продуктами тоже нужно всегда помогать, но мой совет утром просто позвонить, узнать, что конкретно нужно сегодня. Потому что, допустим, сегодня утром нужно молоко, приезжает какой-то завод и перевозит там 10 литров молока. То есть уже сегодня молоко не нужно. Единственная просьба это то, что каждый день нужен свежий хлеб. Да? Ну, это, я думаю, понятно. Круп вот такого плана, там, рис, гречка, этого много. Но чтобы более получать конкретную информацию, лучше связываться непосредственно с кураторами в центре. Який шар суспільства активный в нашем месте? Це студенти, люди, можливо, літнього віку, які мають багато часу, чи середнього? А, в любом случае студенты, они самые активные в плане волонтерской работы. В плане материальной помощи, конечно же, немножко люди постарше. И что опять же меня радует, то что каждый раз приезжая в этот центр, я вижу очень много разных машин и взрослых людей, ну то есть от 30 до 40, грубо говоря, да, которые э, что-то приносят, какую-то гуманитарную помощь. То есть они тоже очень активны. Даже был случай, когда мужчина собрал целый район «Сокол-2». Он организовал так и тремя машинами отвез все, что он собрал на своем районе, в этот центр. Очень приятно было на самом деле. А как себя почувствуют переселенцы? Чем не в них, возможно, быть, каких-то агрессивных настроев через депрессию, через той тяжкий стан? Как вони они себя почувствуют? Я не могу ответить на этот вопрос однозначно, потому что люди разные приезжают. Бывают люди, которые очень благодарны всему, что мы делаем для них, да? и они сами помогают и проявляют свою активную сторону. Есть люди, которые немножко к этому относятся скептически. Ну, я думаю, что ни для кого не секрет, что такие люди есть, будут. Да, то есть мы стараемся с ними немножко снять, скажем так, вот этот пар, да, чтобы они его выпустили. Но не знаю, как получится. К счастью, их не так много, но они есть. То в своей большинстве, все-таки, переселенцы да. также понимают сложные ситуации и те условия, в которых, на жаль им сейчас доводится жить. Я гадаю, що багато людей відкликнуться на ваші заклики. Так, вони почули зараз, що потрібно людям. Вони будуть проводити якусь роботу всередині себе, так, готуватися психологічно до допомоги. На останок декілька слів Олена від вас про Студентську Республіку. Так, що вона все ж таки відбудеться? Будь ласка. Хотіла б сказати, що ми сподіваємося, що студенти не будуть унивати. в августі приїхати в Дніпропетровськ, ті, хто уїхали. І, а ті, хто помогали переселенцям, тим більше не поділяють свої запали задор і з радістю приїдуть, участвують в фестивалі, будуть розвиватися і створювати нову модель господарства. Оля, підсумувавши все, що ви сказали, допомога потрібна, але волонтери є, волонтери досить активні. Так, ще раз заклик до наших глядачів. Я всех призываю к тому, чтобы они приходили, помогали, придумывали какие-то новые проекты да, для детей, для взрослых переселенцев, то есть работа та же, то есть все ищут работу сейчас да, из переселенцев. Поэтому я верю, что ваша добрая натура наша, да, Днепропетровская, она откликнется и, и больше и больше людей будет нам помогать. Я в это действительно верю. А еще мы сподеваемся, что скоро ситуация на Сходе вырешится, и эти люди Повернуться додому так до свого звичного життя. Дуже вам дякую, дівчата, що ви знайшли час, що ви прийшли, розказали. Дякую студентам, що роблять дуже корисну справу, і також усім небайдужим мешканцям. Нагадую, що сьогодні у нас у студії була Ольга Шибанова та Олена Щолокова, дівчата, які небайдужі, які допомагають, які закликають усіх нас допомогти переселенцям зі сходу. Дякую, що ви були з нами. Зараз для вас интересный сюжет, а потом мастер-класс. Сегодня я расскажу вам, как подготовиться к фотосессии. Фотосессия – это интересный, захватывающий процесс. Профессиональное оборудование, искусство фотографа, стилиста, визажиста творят чудеса, но иногда сами модели могут усложнить задачу. Сегодня мы поговорим о том, как же нам приготовиться к фотосессии и как получить в итоге очень красивые снимки. Итак, в течение 10 минут вы делаете очень быстрый макияж. Макияж достаточно яркий, может быть, вам слегка непривычный. Вы выделяете глаза, подчеркиваете скулы, делаете матовые губы, забываете о том что не используйте большое количество блесток и перламутра и приступайте обязательно к прическе. Не забывайте о том, что не обязательно бежать в парикмахерскую и делать какую-то очень сложную, сильно зафиксированную прическу. Почему? Потому что фотограф обязательно попросит вас распустить волосы, поменять образ, создать какую-то новую прическу. Поэтому мы должны в первую очередь вымыть голову, чтобы голова была чистая. Мы должны вытянуть волосы утюгом. Делаем все для того, чтобы волосы во время фотосессии развивались. съемка – важное ответственное мероприятие. Нужно серьезно подойти к подготовке к ней. Но не забывайте самое главное – приходите на съемочную площадку в хорошем настроении. Только тогда у вас будут замечательные снимки, и вы получите большую радость от общения с фотографами, стилистами и людьми, которые создают фотопроекты. Если вы учли все наши советы, а команда фотографов, которая с вами работает, профессионалы, вы обязательно получите яркие красочные снимки. Образы для фотосессии не всегда бывают классическими. Рассмотрим еще один вариант баварского стиля.